По номерочкам типа рисовать. А, сучная работа. Да. Мама делала. У да. вас красиво. Картина маслом, да? Так, да. правильно. Красота. Действительно. Благодарю. Счастливы будем. Любоваться картинкой да. Осень в парке. Просто шикардос. Кто обожает прогуляться? Прогуляйтесь. А кто обожает на ковзанах попробовать, хоть раз в жизни, да, возможно, такое, такие и есть. Вот для вас ледовый клуб, будь ласка, для новичков, для любителей, для профессионалов, для всех. А сколько же стоит катание? Вот сколько коштует катание в Сегодня в ледовом клубе. Это единственная ковзанка, которая происходит сегодня вместе. Будь ласка. Шкаляры студенты, 170, ну, читайте, смотрите, делайте скриншот. Контактные телефоны также. Сайт каток ВН, клуб gmail.com уточняйте, узнавайте групповые скидки також, кто обожает коллективом, учебным, трудовым, будь ласка. Вхит тут и там Резнете нет, расклад уточняйте на сайте, потому что это все предварительно, но примерно оно так. В будние дни не в среднем до 17. Кафе, також требуется бармен. Так что где мы находимся, понятно и цены понятно. Там все вы поймете, разумеете, там и охранник, и персонал на месте. Ну еще важная деталь, но ну, то, что не теряйте, не теряйте, не теряйте и Индивидуальные занятия с инструктором 30 хвилин всего лишь 170 гривен. Досвеченный инструктор 30 хвилин позанимается с вашим малышом, девочкой, мальчиком. А если кто постарше, также и постарше. Орешка здесь, дорогие, так что будь ласка. Инструктор досвеченный каждый день, ну и понедельник, вторник, четверг, пятница также. Вот мы находимся, это стадион, центральные, центральные аллеи, здесь аттракционы. Возможно, кто-то не был. Вообще в улице Хлибна один, тут улицы все есть. Так что, будь ласка, рядовый клуб для вас, дорогие. Счастливо, чао-чао, до встречи, пока.